Я награжу любого, кто сможет проплыть через мой бассейн с пираньями и крокодилом. А какая будет награда? Все, что ты захочешь, 3 миллиона долларов или мой дом. Окей, я понял. Вау, поздравляю, ты реально это сделал? Да, я это сделал. Теперь что ты хочешь, 3 миллиона долларов? Нет, я не хочу твоих денег. А, я понял, ты хочешь мой дом? Нет, мне не нужен твой дом. А, все, ты хочешь и 3 миллиона долларов, и мой дом? Нет, я не хочу ни твоих денег, ни твоего дома. А что тогда ты хочешь? Я хочу узнать, кто толкнул меня в бассейн.